Здравствуйте, меня зовут Мария, и сегодня я буду чинить свою стиральную машинку при помощи подручных средств. Для этого нам понадобится блок питания и помпа от старого термопота. Дело в том, что сейчас из-за эпидемии коронавируса у нас закрыты многие магазины и мастерские, и я не могу купить себе запасную деталь. Итак, первым делом нам надо слить лишнюю воду. Открываем отсек. Я его не просто открываю, я люблю снимать целиком. Достаем пробку. Хорошо засела. И использую обычную бутылку. Оп! Все, вода пошла. Там сольется примерно около литра воды, поэтому надо только подождать. Так, вот оно уже еле капает. Можно придавить. И, собственно, все. Все, вот у нас даже литра не было. Остатки, конечно, можно слить на тряпочку. Ну, там пусто даже уже не капает. Итак, помпу мы будем цеплять как раз-таки к этому экстренному сливу. То есть вот сюда оно входит, отсюда выходит. Так что этот слив мы будем помещать вот так. Но для начала этот шланг я затяну внутрь машинки. Итак, вот моя стиральная машинка. После того, как я все проверила, что она чистая, один раз помпа у меня завелась. А сейчас мне снова придется открутить вот этот отсек и снять помпу. Вот эту часть я трогать не буду. Я ее оставлю, так как я ее уже проверила, что она нормальная. Вот у нас это чудо. Оно как-то работает, но очень странно. То есть вот так. Как-то заглючивает, дергается на месте, а потом, если даже заведется, то крутится с рывками и с каким-то непонятным скрежетом изнутри. На помпу я подала 220 вольт переменного напряжения. Далее я попыталась ее разобрать, сняла защитный кожух, но нашла там только термопредохранители, 2 катушки. К сожалению, ротор в этой помпе не вынимается, он необслуживаемый. И поэтому мне не остается ничего другого, как заменить всю помпу целиком. Но, к сожалению, сейчас это сделать невозможно. Если попытаться покрутить крыльчатку отдельно от электромагнита, то можно заметить, что она местами прокручивается очень тяжело, а местами совсем залипает. Сегодня я пыталась оставить эту помпу на месте и добавить к ней дополнительную, взятую из термопота. На этих фотографиях вы можете видеть то, как помпа расположена в обычном термопоте. Почему я взяла помпу именно от термопота? Все очень просто. Она уже рассчитана заранее на высокие температуры, и ей не повредит стирка даже при 95 градусах. Я хочу показать внутреннее устройство такой помпы от термопота. Оно весьма интересное. Здесь вы можете увидеть улитку, сам мотор и отдельно крыльчатку. Причем крыльчатка крепится к магниту, который стоит перед мотором. Итак, сейчас мы будем вытаскивать вот этот шланг. Ранее я положила машинку на бок, так, чтобы со стороны дна у меня был доступ к ее помпе. На этот шланг мне пришлось натянуть дополнительную трубочку, потому что диаметр входного отверстия в помпе гораздо больше этого резинового шланга. Вот. И чтобы он не болтался, пришлось немножко нарастить этот диаметр. Но это еще не все. Пока отложим помпу. Сейчас нам надо вот этот кожух будет снять, чтобы получить доступ к клеммам, через которые питается наша помпа. Нам надо будет подсоединить к ним наш блок питания. Итак, я сняла защитный корпус, и теперь мне осталось снять вот эти 2 клеммы. Это достаточно просто сделать при помощи плоской отвертки. Итак, 1, 2. Значит, на эти 2 клеммы подается питание помпы 220 вольт переменного напряжения. Часть разъема со стороны помпы очень похожа на разъем питания, который можно встретить в блоках бесперебойного питания или на аккумуляторах 12 вольт. К сожалению, у меня не нашлось ответного разъема, который крепился бы
на эти две железки. Поэтому я оставила просто оголенные концы проводов, которые я продену в отверстие и загну плоскогубцами. Напоминаю, что это решение только временное, ровно до тех пор, пока не откроется магазин и я не смогу купить нормальную запчасть. Сейчас я возьму большие плоскогубцы и сразу закреплю это, чтобы оно не болталось. Так, одна готова, и теперь вторая. Итак, готово. А теперь к этим железкам мы подключим наши разъемы. К свободным концам я буду подключать наш блок питания, который рассчитан на 220 вольт и выдает 12 вольт. Вот у меня как раз тут вход для переменного напряжения и выход постоянного. Блок питания я закреплю где-то здесь. Я посмотрю, насколько хватит проводов, и привинчу его. Так, теперь то, что касается помпы. Она у нас должна стоять вот так. То есть вот сюда вода входит и отсюда выходит. Машинка у нас сейчас лежит на боку. Помпа должна быть не вот так, а вот так. Да, но чтобы закрепить ее в таком положении, мне нужно немножко перекрутить вот эту железку. Так, еще один момент. Прежде чем подключать помпу, я проверила, как она работает, вот так подключив к ней шланги. И оказалось, что плюс и минус питания я перепутала. То есть, когда я вот это включала в розетку, у меня помпа не качала. В результате у меня получается, что плюс это черный, а красный это минус. Я подключила питание нашего блока питания и провода от помпы. И теперь при помощи винта М3 я прикреплю наш блок питания к стиральной машинке. К счастью, сзади у него как раз есть гайка М3, что упрощает мне монтаж. Мне показалось, что этот конец трубки все-таки недостаточно толстый, поэтому поверх добавочной трубочки я намотала еще синей изоленты. Теперь я соединю это с нашей помпой. Оно прям хорошо так туго заходит. И в конце для надежности я еще затяну это вот такой штукой. Вот, все, готово. Теперь оно надежно затянуто и уже никуда не денется. То же самое я проделаю с другим концом. А помпу я размещу вот тут. Там как раз есть отверстие, и мне будет очень удобно ее привинтить. Итак, это сделано. Вот у нас все подключено. Теперь самое главное это проверить, чтобы наши шланги у нас нигде не перекручивались и не пережимались. Более тонкий сливной шланг. Вот он выходит отсюда, заходит внутрь. И сейчас я покажу. Вот он проходит внутри и притянут скруткой к нашему толстому шлангу от основной помпы. Он идет вдоль основного шланга и выходит через то же отверстие, через которое выходит толстая гофра. Вот эти болтающиеся провода я сейчас подберу и прикручу к основанию машинки. Провода у меня теперь подобраны, они не болтаются, ничему не мешают. А вот теперь я покажу, для чего я взяла толстые одножильные провода. Блок питания, даже будучи не прикреплен, висит на них. Вот здесь, со стороны помпы, посмотрите, я дополнительно загнула концы провода так, чтобы они точно не замкнули друг друга. Конечно, по-хорошему их надо было изолировать, но еще раз повторюсь, что это просто временное решение. Теперь, в принципе, все готово и можно включать. То есть идея в том, что вот сюда приходит 220 вольт, оно идет на блок питания, от блока питания по проводам идет на помпу, и помпа у нас откачивает вместе с помпой, которая у нас сломалась. Итак, поехали, проверяем. Так, ставим на отжим. Что, поехали? Так, вот наша помпа. Сейчас должна завестись. Отлично. И вон горит светодиод. Все, стоп. Итак, включаем машинку. Ставим на программу отжим. Сейчас я залью в машинку
Вот 2 литра воды. И попробую ее включить на отжим. Так, все, бутылка опустела. Теперь закрываем. Все, внимание, вот сюда. Так, сейчас поправлю. Все, поехали. Отлично. Поднимем повыше. Течет. Течет. На этом уровне все уже не справляется. То есть вот на уровне машинки еле-еле сливает. А так смотрим. Так, и, наверное, последнее. Раз мы выяснили, что где-то вот здесь максимальный уровень, когда помпа нормально сливает и у нас из трубки течет вода, то нам надо нарастить канализацию. К счастью, у меня остались вот такие трубы. Я их покупала совсем для другой цели, в основном для гидропоники. Но сейчас они мне пригодились как никогда кстати. Я отсоединю вот этот шланг и здесь наращу, сделав тройник. Итак, вот наш шланг. Он идет и привязан к этому шлангу, как раз таки на том уровне, выше которого он хуже сливает. И вот так вот он заходит у нас в канализацию. Здесь пришлось намотать самый обыкновенный кулек, самый дешевый, потому что очень сильно не совпадали диаметры. Здесь тоже еще вот черный переходник я поставила. Вот так получается. Тройник. Изогнутое колено, еще тройник. И вот на вся система. Настоящий колхоз.